crazy, berserker. I killed it, it's murder. Go crazy, berserker. Yeah. Show them. Yeah. Привет всем, ребят, тут ураган начался вовсю. Послушайте. Ветки ломает, ребята. Тут ветер, ураганы. Тут уже ливень собирается, там молния сверкает. Вот это жесть! Вот это жестяк! Ребята, как думаете, будет град, пишите. Ой. Блядь, капля, сука, попала. Вот. Ребята, тут пиздец творится, я скажу. Ураган, ребята. И дождик уже, блядь, начинает усиливаться. Блядь. Вот это вот уже вся завеса, ребята, это уже дождь. Ладно, ребята, я спускаюсь, начался дождь. Продолжаем. Ниже, потому что дождь, блядь, начался. Сука. Кто хули, блядь, пишет, ясно, хуя. Ух. Ух. Вот это жесть, я понимаю. И главное, ничего не писали в прогнозах, что будет там дождь. Единственное, что мне мешает, это порывы дождь. Он капает немножко. Ну там где-то сверкает, я увидел. Ветер пошел, ребята. Вот это жесть, как я понимаю. Пошел ветер, ребята. Пошел. Посмотрите, вырвало, ребята. Вот, блядь, пиздец творится. Извиняюсь за маты, но такую погоду не опишешь хорошую. Я же говорю, 39 градусов было, напарило, видно что-то. Вот уже, ребята, вот это уже вся завеса, это уже дождь. Потому что он уже и так, блядь, капает. Вот. Я думал, все мимо обойдет. Придется так стоять. Ребята. Все, начинается дождь. Хорошая. Вот. Смотрю, что там у меня пламень забито, ну мочей так много чего-то. Ух. Опа, молния сейчас была, ребята. Попытаюсь снимать молнии. Ой. И ветер до сих пор дует, ребята. Ветер до сих пор. Что, ребята, скажете, это шквал, да, был? Что-то ветер сильный был, потому что сейчас ветку сломало на дереве. Причем большую. Я думаю, если ребята, что выходить дальше не будут, там же дождь сильно пошел. Творится пиздец полный. А снова порыв. Это называется, когда, блин, попарило. Вот. О. Я не ожидал, ребята. Я думал, пройдет мимо это все. Но нет, стало пасмурно. Ой, хорошо вот сейчас, а. Опа, ребята, вон там сверкнуло.
На юго-востоке, ребят. Вон там, ребята, сверкают, на юго-востоке. Вон там, я видел, сейчас молния там была. Буду там попробовать снимать хотя бы. Ветер чуть-чуть тише стал. Опа, опять сверкнуло, ребята. Я не знаю, было видно, но там же сверкнуло. Где-то в тех местах. Оп, опять ветер пошел. Тут прям прохладно, ребят, стало. Вот скажу я вам. Это называется вчерашний фронт, который обещали и не было. Это сегодня не обещали, а сегодня пошел. Гром был. Но его не будет слышно на камеру. Сейчас, ребята, только дождик прошелся. Я могу выйти посмотреть по-быстрому, что тут. Обстановка тут. Вот обстановка сейчас вот такая, ребята. Вот сейчас дождик прекратился, такой мелкий-мелкий капает. И он там сверкает, ребята. Но ветерок продолжается, но не такой уж. Вот там, ребята, сверкает. Сейчас, может, половим чуть-чуть. Блять. Гремит, ребята. Оно там где-то гремит. И там сверкает. Опа, ребят, вот там сверкает. Вон там он. Я видел сейчас. Небольшой молнии, но видел. Слышно такой грохот прям. Может опять что ли? Вот там, ребята, что-то там. Оно с двух сторон. Юго-запад, вот там юго-восток тоже что-то сверкает. Ну слышен гром. Ребята, сейчас правда слышу слабо, но слышно. О, ребят, и там сейчас сверканул. Вот там, ребят. Блять, оно не увеличивается, извините. Извините за отключение, но там оно сверкает. И там оно, и там сверкает. И вот тут вот сверкает. И вот тут вот сверкает, ребят. Но ветерок уже такой, уже не сильный. Вот там прям потемнело. Холодно стало, ребят. О, сверкануло опять там. Слабо, но сверкает. О, опять сверкануло. Вот так вот сделаю, чтобы там была чернота. Что оно там почернее чуть-чуть. Опять сверкнуло, ребят. Опять сверкнуло. Я повыше подниму телефон. То есть планшет. Вон там, видите, да, ребят, сверкает. Вот, всем привет. Вот, сверкает. Ночью уже потемнело. Тупо отсыпать, нас пойдет. Вот, огромный. Еще получится. Вот там, ребят, сверкает, на юго-западе. И там сверкает, оно везде сверкает. Вот так будет сверкать. И сразу.
что гром, возможно, не... градусов, когда это все... Воу! Воу, вот это я понимаю. Восточный. Тут двухсторонний. Видите, как я сразу отворачиваю камеру туда вот. Опять порыв пошел. Ну и на юго-востоке сверкает, ребят, сейчас было. На юго-западе сейчас сверкануло. И вот на юго-востоке тоже сверкает. Говорю, двухсторонняя молния. Уже 8 минут, я О! Ночью брали тарелки. Днем жара, чем жарче температура, тем лучше. Сейчас и тут сверкает, но еще вдалеке сверкает, уже, ребята, тут не видно, видите, плохо видно. Да гром слышится маленький. Уже 10 минут практически. Честное слово, ребят. Видите, она сразу, видите, раз сверканула, и сразу еще одна сверкание. Пока откончу. Вот. Так, ребят, это заебись. Ладно, ребят, закончим. Продолжаем. Это мощная, ребята, молния. Настолько мощная, сейчас отвлекает. Вот, сейчас подвлекает его. И это не... Но есть, ветер есть. Блин, оно там сверкануло, на юге сейчас. Я ж просто не знаю, где она сверканет, потому что на юго-западе бывает сверкает. Да бывает и на юге, он сейчас, вы видите, сейчас на юго-западе, и на юге. О. Вертикально. Диагонально. Ладно, такая горизонтальная очень сильная. Очень ярко. Туда. Ветер продолжает, ветер. Ветер до сих пор дует, не утихает. Ребят. Что?
О! Блядь, как поднимался, такая сейчас ударила. Не знаю, было видно, не было. Повыше еще подняться, чтобы там было видно.